Количество лесных пожаров на территории Якутии существенно сократилось. По данным оперативного штаба, на сегодня их 43. В течение суток возникло 5 природных пожаров, все в зоне контроля на площади 2712 гектар. Ликвидировано 12 природных пожаров на общей площади 130 569 гектар. На обслуживании территории 5 очагов на площади 102 891 гектар. И в зоне контроля 7 очагов на общей площади 27 678 гектар. Приближенных к населенным пунктам, а тем более угрожающих им, пожаров больше нет. Между тем, на особом контроле возгорание на территории Усьмайского района, где, по данным оперативного штаба, действует 12 очагов. Все силы в свете складывающихся погодных условий сброшены в Усьмайский район. Многие поэтапный вывод из тех районов, где у нас снимается режим чрезвычайной ситуации, ликвидированы пожары. После небольшого отдыха, передышки выезжают на Усьмайский район. Сегодня там доставлена тяжелая техника в виде тракторов, ну и лесопожарные силы, десантники, которые будут непосредственно работать на этих пожарах. Всего в борьбе с огнем на территории Якутии задействовано более 1500 человек и 164 единиц техники. Впрочем, сейчас начинается работа по выводу группировки МЧС России из Якутии. На взлетно-посадочной полосе аэропорта Якутск уже состоялась церемония проводов бойцов Тульского и Ногинского спасательных центров МЧС России. Сейчас сложно даже представить, что еще 2 недели назад тут практически авиация не летала. И борты садились только наши. В условиях тяжелые вообще для любого нормального полета. А сейчас дыши Якутия полными легкими. Да и не только Якутия. И соседи, и другие субъекты. Аэромобильная группировка Ногинского спасательного центра МЧС России в количестве 100 человек личного состава выполнила поставленную задачу. Личный состав здоров, нарушение требований безопасности не допущено. Для этой передислокации спасателей аэропорт города Якутска встретил 2 воздушных судна МЧС Ил-76, которыми заодно были доставлены грузы от Росрезерва для ликвидации уже последствий лесных пожаров. Мы пока этот Росрезерв себе всю эту номенклатуру у себя будем складировать, и при возникновении чрезвычайной ситуации будем эти материальные ценности использовать. Таким образом, 200 спасателей из Ногинского и Тульского спасательных центров, которые порядка 2 недель работали в самых горячих точках Якутии, отправились в другие регионы. Остальные бойцы будут выведены из Якутии поэтапно по мере улучшения лесопожарной ситуации. Дмитрий Тымыров, Григорий Охлопков, Якутск.